лишь он один силен, чтобы спасать, и из могил к жизни возвращать. Лишь только он достоин всей хвалы. Его имя Иисус.
Твое благословенно, Господь наш. Боже святый, Ты и сегодня спасаешь, Ты и сегодня воскрешаешь, Ты и сегодня возвращаешь к жизни, Боже, те утерянные души, которые, может быть, потеряны в глазах человеческих, Господь. Но Ты и сегодня протягиваешь свои руки, пронзенные и любящие, к тем, кто нуждается, тем, кто нуждается в спасении. И сегодня Ты вытаскиваешь из самых глубин, из самых глубоких болот, Боже, из самых глубоких проблем и депрессий, Боже, из тех проблем, которые кажутся неразрешимыми, Ты даешь свет и Ты даешь выход, Боже. Ты наш великий Господь. Рука Твоя не ослабела. Ты не изменился, Боже. Ты тот, кто победил смерть.
тот, кто победил ад, ты сегодня все тот же. Тебе нет ни тени перемен. Ты та личность, ты тот Господь, который даешь спасение. Только Твоим именем мы спасаемся. Только Твоим именем, Господь, Ты прощаешь нам наши грехи. Только драгоценной кровью Иисуса Христа мы омываемся и одеваемся в белые одежды праведности. Не своими делами, не своими заслугами, но только по Твоей милости и благодати, по этому драгоценному подарку и дару с небес. Спасибо Тебе, Господь. Спасибо Тебе за то, что Ты хранишь нас, за то, что Ты спасаешь нас, за то, что изливаешь свои благословения, за то, что мы видим, Господь, Твои чудеса каждый день, Боже, даже в тех мелочах, которые мы когда-то не замечали, которым мы не придавали значения, Боже, но Ты в них, Иисус. Ты в каждой мелочи кричишь нам: «Я люблю Тебя». Ты каждый день являешь нам свою любовь, Господь. Ты все так же каждый день сегодня желаешь, чтобы мы приближались к Тебе, омывались Твоей кровью, несмотря на наши грехи, несмотря на то, что происходит в наших сердцах и в наших жизнях. Ты не изменился, Иисус. Ты все так же являешь свою милость. Ты все так же изливаешь свой свет и свою любовь.